утро, березы, сестрицы! Доброе утро, девица красная! Доброе утро, звери и птицы! Доброе утро, Василиса прекрасная! Ну, Белочка, рассказывай, как у вас тут ночь прошла, как утро встретили? У нас все хорошо, все тихо, спокойно! Прозевали вы, глупые, Василису прекрасную. Она теперь у Кощея бессмертного. Вот ты и в гостях у меня, Василиса прекрасная. В гости по своей воле ходят. А ты разве пришла ко мне не по своей воле? По своей воле? Ни за что бы не пришла. То-то и оно. А ты, Василиса прекрасная, не кручинься. Смотри, как у меня хорошо. Деревья все золотые. Листья на них тоже золотые, и птички на ветках тоже золотые. Не нравится мне у тебя Кощей бессмертный. Ой, стебелек. И листики самые настоящие, как у меня в лесу. Ой, капелька живая, дрожит. Посмотри, Кощей бессмертный, прелесть какая! Непорядок! Это пока я за тобой в лес летал, он взял да и вырос. Был простой, стал золотой. Вот видишь, была простая роса, а теперь адамант, драгоценный камень. Я его тебе подарю, когда ты за меня замуж выйдешь. За тебя замуж? Да ты на себя-то посмотри! Так, нехорош, значит. Так вот же и ты, Василиса прекрасная, не будешь хороша. Эй, слуги, принесите сюда мое зеркало, коверкало. А ну-ка, посмотри ты на себя, Василиса прекрасная. Что медлишь? Или страшно стало? А чего мне бояться? Разве я растрепалась маленечко? Так это беда поправимая. Теперь на руки своей посмотри. Ой. А теперь вверх посмотри. И быть тебе, Василиса прекрасная, лягушкой 3 года и 3 дня. Может быть, ты за это время поумнеешь. А сейчас ступай в свое болото. Старые годы у одного царя было
три сына. Вот когда сыновья стали на возрасте, царь собрал их и говорит: сынки мои любезные, покуда я еще не стар, мне бы охота вас поженить, поглядеть на ваших деток, на моих внучат. Ну что ж, батюшка, благослови. На ком же тебе желательно нас поженить? Вот что. Возьмите постреле. Выезжайте в поле и стреляйте. Куда ваши стрелы упадут, там и судьба ваша. Ступайте. У старшего брата стрела упала на боярский двор. Подняла стрелу боярская дочь. У среднего брата стрела упала на широкий купеческий двор. Подняла стрелу купеческая дочь. А у младшего сына Ивана-царевича стрела поднялась и улетела. Сам не знает куда. Лягушка, лягушка, отдай мою стрелу. Ты что оглядываешься? Невесту свою ищу. Не видать? Нет, не видать. А ты на меня посмотри. Я твоя невеста, Иван-царевич. Возьми меня замуж. Что ты? Что ты? Как я возьму в жены лягушку? Как знаешь, Иван-царевич. Я батюшке обещал и не могу своего слова нарушить. Вернись, лягушка, вернись. Пусть будет, по-твоему. Царь сыграл три свадьбы. Старшего женил на боярской дочери, среднего на купеческой дочери, а несчастного Ивана-царевича на лягушке. Вот царь позвал сыновей. Вот что, сынки, хочу теперь посмотреть, которая из ваших жен лучшая рукодельница. Пускай соткут мне за единую ночь по ковру. Ступайте. Ну какой же лягушка ковер вышить может? Что Иван-царевич голову повесил? Или горе какое? Батюшка велел тебе к завтраму шелковый ковер ему вышить. Не тужи, Иван-царевич. Лучше спать ложись. Утро вечера мудренее. Эй, дяди, собирайтесь, снаряжайтесь. Чего изволите? Надо два ковра к завтраму вышить.
Эй, дворцовые, горничные, понедельничные и вторничные, собирайтесь, снаряжайтесь. Чего изволите? Надо два ковра к завтраму вышить. Эй, девки, сеные, ночные, дневные, собирайтесь, снаряжайтесь. Чего изволите? Надо два ковра к завтраму вышить. Эй, дед Кондрат, бывший солдат. Дед Кондрат, бывший солдат, по вашему приказанию явился. Иван-царевич, ты спишь? Поклядется мастерица вышивала, другу милому в подарок покрывала. Пойди, что белая холстина, на холстине нынче целая картина. Горочках, кусточки да цветочки, а на небе звездочки мигают, заблудившимся в дороге помогают. Будто в речку превратился пестрый парус, а на речке появился быстрый парус. А поэма дружки набежали, увидали вышивание и сказали: объясни нам, девица, мастерица, как такому рукоделью научиться? Отвечает мастерица: ой, подруги, ни трудов моих нет, нет, а ни заслуги. У меня ядра нет днями и ночами, днем при солнышке, а ночью со свечами. Но любовь трудилась, вышивала, другу милому в подарок покрывала, другу милому в подарок покрывала. Эх, братушки, солдатушки, один, два, три. Эх, вы бравы, ребятушки, один, два, три. Кабы дело не гудело, один, два, три. Дали дело, делай смело, один, два, три. Дали дело, делай смело, один, два, три. Муженек, а муженек? Возьми-ка, муженек, ковер, что я твоему батюшке за ночь вышила. Да ступай во дворец, пора. Ну, сынки, показывайте, что ваши жены нарукодельничали. О, ковер неплох. Ох. Отнесите его на конюшню.
лошадей покрывать. Ну, покажи ты, сынок, свой ковер. О! А этот в сени отнесите, ноги вытирать. А что же ты, Ванюша, с пустыми руками пришел? Где твой ковер? Ну, что это у тебя? Ай да лягушка! А! Вот это ковер! Всем коврам ковер! Сроду я такой красоты не видывал! Вот что! Сегодня вечером у меня во дворце пир. Так вы, сынки, с женами приходите. И мне свою привезти. Обязательно приводи. Твоя воля, батюшка. Иван-царевич, что ты не весел? Ниже плеч голову повесил? Или услышал от батюшки слово неприветливое? Лягушка, лягушка, как мне не горевать? Батюшка наказал, чтобы я с тобой на пир пришел. А как я тебя людям-то покажу? Не тужи, Иван-царевич. Иди на пир один, а я вслед за тобою буду. Как услышишь стук да гром, не пугайся. Спросят тебя, скажи, это моя лягушонка в коробчонке едет. Что же моя младшая с Ношенькой не жалует? Или больно долго ей в уборы снаряжаться? Жены пришел? Ты хоть бы ее в платочке принес. Где ж ты такую красавицу выискал? За ней все болото исходил. Не бойтесь, честные гости. Это моя лягушонка в коробчонке приехала. Прости, муженек, что позамешкалась. Не хотелось твоему батюшке как-нибудь показаться. Кто ты? Я жена твоя, Василиса. Василиса прекрасная. Вот вам и лягушка. Напрасно, выходит, мы над ней смеялись. Выходит, напрасно. Пожалуй, к столу, Сношенька. Садись со мной рядом. Уж теперь, жена, ты на нее в оба гляди. И все, как она делает.
Ну что же вы стоите? Теперь ваш черед. Довольно, довольно, дорогие сношеньки. Ступайте, ступайте, по-добру, по-здорову. Если бы ты только 3 дня подождал, я бы вечно твоей была. Теперь прощай. Ищи меня за 39 земель в 30-м царстве у Кощея Бессмертного. Прощай, Иван, прощай! Здравствуй, добрый молодец. Чего ищешь? Куда путь держишь? Я, дедушка, ищу Василису Прекрасную, а путь держу в Кощеево царство. Знаю, знаю. Твоя жена сейчас у Кощея Бессмертного. Эх, Иван-царевич, зачем ты лягушью кожу спалил? Не ты ее надел, не тебе было снимать. Но делать нечего. Вот тебе сучок-путевичок. Куда он пойдет, туда и ты ступай за ним смело. Спасибо, дедушка! Сучок-путевичок, а сучок-путевичок, ты б потише шел, а то я притомился. Не бей меня, Иван-царевич! Пожалей моих детушек! Я тебе пригожусь! Ладно! Гляди, медведица! Не убивай меня! Пожалей моих детушек! А в нужный час
Я пригожусь тебе. Ладно, будь по-твоему, волчица. Не оставь моих дедушек сиротами. Не убивай меня. Я тебе пригожусь. Ладно, живи, соколиха. И я тебе пригожусь. Иван-царевич, вынь из невода моего щуренка и брось его в синее море. Я тебе пригожусь. Ладно, плыви, щуренок, в море. Стань избушка по-старому, как мать поставила. К лесу задом, ко мне передом. Зачем добрый молодец ко мне пожаловал? Дело пытаешь, а-ля дело мытаешь. Ах ты, старая хрычевка, ты бы меня сперва напоила, накормила, в бане выпарила, вот тогда бы и спрашивала. А на утро баба Яга ему указала, где найти Василису Прекрасную и как победить Кощея Бессмертного. Трудно будет достать Василису Прекрасную. И легко с Кощеем сладить. Ну да я тебе помогу. У меня с ним старинная вражда. Изволь меня послушать. Смерть Кощея на конце иглы. Та игла в яйце. Яйцо в утке, утка в зайце, заяц сидит в каменном сундуке. Сундук стоит на высоком дубу, а дуб тот Кощей Бессмертный, как глаз свой стережет. Как до того дуба добраться, я одна знаю. Садись, Иван-царевич, на коня. Он тебя вмиг к дубу доставит. Старая корга! Погоди, мы еще с тобой сочтемся. Тебе видно не солоно хлебавши домой поворачивать.
все-таки Василисы Прекрасной теперь не видать. А! Была простая, путь золотая. Дай я помогу, Ванюша. Упустил. Счастье свое упустил. Рано радуешься, Иван-царевич. Кощея на конце иглы. Иван-царевич с Василисой Прекрасной возвратились домой
и жили долго и счастливо до глубокой старости.